Желающие купаться с пираньями? Я вижу, вон она. Сейчас оформим заявочки. С гидами договоримся. И в воду вас, друзья. Все видят пираний? Не слышу. Купаться надумали? Сейчас сделаем для вас остановку. Друзья, слева дельфин всплыл. Боже, какой красавчик. Быстрее на левый борт, друзья. Ой-ой-ой-ой, какой красивый, друзья. Быстренько все. Ага, справа акула. А на горе Змей Горыныч он сидит, смотрите, друзья. Ну чуть не перевернулись, как вы делаете. Нужно баланс яхты соблюдать.